Национальный парк Читван – одно из самых известных мест для сафари в джунглях в Непале. На противоположном берегу парламент джунглей уже начал работу и обсуждение законопроектов. Совсем как у людей. Утро в Саруахе начинается рано, и оно не похоже на утро в горах. Здесь воздух не ледяной, а густой, пропитанный влагой и запахом джунглей. Пока солнце еще только собирается подняться над горизонтом, река окутана легким туманом, который очень скоро растворится в жарком воздухе. Это берег реки Рапти. Наш путь в сердце национального парка начинается с традиционной лодки-плоскодонки для туристов. Здесь, на берегу, собирается наша группа. Река Рапти – это не просто речка, это граница. На нашем берегу отели, кафе, люди и цивилизация. А на том, на противоположном, начинается территория национального парка Читван. Там живут по законам джунглей. Первые группы туристов уже начали переправу на другой берег. В воде виден носорог, надеюсь, не единственный, которого я сегодня увижу. Наша лодка большая, широкая плоскодонка, специально созданная для таких речных вылазок. Лодочник отталкивается длинным бамбуковым шестом, и берег медленно начинает отдаляться. Beach is calling out my name. The waves are crashing gently, and the breeze is blowing through my hair. Summer vibe, it's so right. The feeling of freedom in the air. Читван – это первый национальный парк Непала, основанный в 1973 году. Название переводится как «сердце леса». И это сразу ощущается. Когда-то здесь жили только представители народа Таро. Они обладали природной устойчивостью к малярии. В 1960-х годах болезнь удалось победить, хотя борьба с ней приводила к экологическим потерям. Позже эту территорию взяли под охрану, и уже в 1984 году Читван получил статус объекта всемирного наследия ЮНЕСКО. Сегодня парк притягивает тех, кто хочет увидеть настоящую дикую природу. Здесь обитают однорогие носороги, бенгальские тигры, разные виды оленей. А вдоль реки Рапти насчитывается более 500 видов птиц. Одно из самых богатых мест для наблюдений за птицами во всей Южной Азии. Посмотрите на эти песчаные отмели. Сначала кажется, что это просто серые бревна, выброшенные течением на берег. Но если присмотреться, это болотные крокодилы и редкие гавиалы, древние рептилии с узкой пастью, похожие на клюв. Они лежат почти неподвижно, разинув пасть, регулируя температуру тела. Мы выходим на берег. Совсем недавно здесь был носорог. И знаете, не нужно быть следопытом, чтобы по этим следам представить размеры и вес этого животного. Взрослый самец одного носорога может весить до 2,5 тонн. Это настоящий живой танк длиной почти в 4 метра. В Читване живет около 700 таких носорогов. Это одна из самых больших популяций в мире. Ну вот это следы носорога. В отличие от африканских собратьев, эти носороги чаще всего одиночки.
Так что сейчас идем в джунгли по следам носорога. And of course, right now we are in the Chittagong National Park. The park is really big and established 1973 and the old heritage site since 1984 and the area 952 square kilometer. Divided three major vegetation including marshland, some wetlands and lakes. Yeah. So they call the riverine forest this type of the jungle, and the grassland where we can see the very tall grass, and the sal forest and some lake and some like to the wetlands. Yeah. And some animals are the really dangerous, some are the non-dangerous. Non-dangerous, we have 4 type of the deer, 2 type monkey, jackal, yeah, and the wild boar. So these are the non-dangerous. If they see people, they run away. And the dangerous, rhinoceros, wild elephant, sloth bear, tiger, dangerous. And when we walk, sometimes we barely meet to the rhino. The rhino come attack, and then we have to run zigzag. Okay? Running. Yeah. Sometimes sometimes we climb up on the tree. If no possible climb up on tree, go behind the tree. Yeah. And the running time we throw something. Bag, hat, throwing. And the rhino good smeller. They come to smell just few seconds, few minutes, couple of the minutes, and then we have to far from the rhino. Yeah, and safe from the rhino. Better we have to run zigzag. Yeah. And another called the wild elephant. So wild elephant not much around this area. They must be between to the park, and we are not going to there because the very big area. We are not going to covering all this area. And some Ну и вот первая находка, это, скажем так, рога оленя. Ну, наверняка местные гиды нашли это где-то в лесу и, просто оставили здесь, чтобы показывать туристам. Ну, не такая уж редкость для нас, но как бы прикольно. Тропа носорога, наверное, он тут спускается здесь вниз, в лужу. Еще здесь полно каких-то таких плодов, которые едят носороги, но они несъедобны для человека. Вот нам настоящий. Настоящий. Мы сейчас пришли. Вверху эти макаки. Balu, yeah. Yeah, Bali. Yeah, they can climb up on the tree.
And in the tree, honey has А вот вмятины, которые оставляет медведь своими лапами, чтобы пометить территорию. Но эти вмятины не такие уж и свежие, скажем так. Но медведи здесь есть. Их называют, знаете как? Балу. Балу. Но вот здесь иногда пасутся слоны. Такое интересное растение, если дотрагиваешься пальцем до листьев, то оно закрывается сразу вот так вот. How it's called? Mimosa pudica. Also we call Tatsminat, Sai plant. Many name. Yeah. Tatsminat, Я дотронулась, а он свернулся. Mimosa pudica, Дотронулась, а он свернулся. and the Sai plant. Many name of this plant. Yeah. Прикольно, да? Ну и вот, с проселочной дороги, с большой дороги мы опять поворачиваем в джунгли, в лес. Может быть, кого-то мы и увидим на этот раз. Это своеобразные качели для обезьян. Обезьяны любят здесь сидеть и, ну, и раскачиваться на этой ветке. Здесь легко держаться. Вот тут много таких вот наростов. Ну, очень такое прикольное дерево. Вот есть такая смотровая вышка. Можно аккуратненько подняться и посмотреть. Ёпты, что это? Все правильно, это дерьмо. Но это дерьмо медведя. Ночью медведь приходит на эту вышку и, ну, тусуется здесь, что ли. Нужно ступать осторожно, эти деревянные доски, они не такие уж и крепкие, некоторые такие прогнившие. Вот здесь вот нету одной ступеньки. Очень аккуратно надо. Чем-то похоже на наши охотничьи вышки, но больших животных даже отсюда не видно. Но если идти вдоль реки, то мы там точно увидим носорога, 100%. Потому что они там пасутся уже 2 дня, я их видел.
Coming. You're going to the shack. Вон там лодочник буксирует лодку обратно на причал. Это занимает, эта работа занимает порядка около 4 часов. Очень непростая, тяжелая работа, да? Сами видите, тут использовать мотор нельзя, то есть все происходит вручную. Ну и дети купаются, женщины стирают, им эти крокодилы вообще по барабану, вообще пофиг абсолютно. После обеда у нас будет уже джип-сафари. Поедем на машинах. Там уже не надо никакой сафари, он уже ходит. Рогатый. По сути, может быть, никакой сафари и не нужно, потому что эти рогатые животные уже вот, они вот здесь вот. Нам везет. Прямо среди зарослей высокой травы пасется настоящий огромный носорог. Все хотят сделать самый лучший кадр этого сафари, но кажется, у носорога на сегодня другие планы. Он явно не расположен позировать или работать фотомоделью. Это редкий вид. Однорогие носороги внесены в красный список как уязвимый вид. В мире их осталось около 4000 особей. Они ведут одиночный образ жизни и любят проводить время в воде или грязи, чтобы охладиться. В самом сердце парка есть место, которое дает надежду на будущее исчезающему виду. Это центр разведения гавиалов. Глядя на этих существ с их невероятно длинными узкими челюстями, трудно поверить, что они на грани вымирания. Был момент, когда в дикой природе их оставалось всего несколько сотен. Здесь все устроено как в детском саду, только для рептилий. Гавиалы распределены по группам, от крошечных малышей до подростков.
Каждая группа живет в своем бассейне. Самые крупные и серьезные особи уже готовятся к выпуску. Скоро их отвезут к родной реке Рапти. Работа сотрудников центра – это настоящий подвиг терпения. Они находят кладки яиц на берегу реки, спасая их от хищников и затоплений, а затем бережно инкубируют их. Малыши растят здесь до тех пор, пока они не окрепнут настолько, чтобы постоять за себя в суровых джунглях. С конца 70-х на волю отсюда выпустили уже сотни особей. Но джунгли остаются джунглями. Даже при такой поддержке выживают немногие. Сегодня в реках региона их осталось меньше 400. И, кстати, посмотрите на их пасть. Она идеально приспособлена для ловли рыбы, но совсем не подходит для охоты на крупную добычу. Это делает гаviалов почти не опасными для человека, но, к сожалению, очень беззащитными перед переменами в этом мире. Это настоящие доисторические существа, но без помощи человека их время на Земле могло бы уже закончиться. Центр разведения – это их шанс на жизнь, а для нас – редкая возможность увидеть живое прошлое нашей планеты. Но день уже клонится к закату, а наше путешествие продолжается. Времени не так много. Нужно успеть добраться до переправы, пока не стемнело. Нам повезло. В лесной чаще мы увидели еще одного носорога. Он был немного стеснительным и поспешил скрыться в лесу. Сафари подходит к концу, но в джунгле приготовили еще один подарок. Скоро солнце коснется верхушек деревьев, и над рекой разольется золото заката. Мир все еще может быть диким, первобытным и по-настоящему живым. Shining bright, the beach is calling out my name. The waves are crashing gently, and the breeze is blowing through my hair. Summer vibe, it's so right. The feeling of freedom in the air. Days are long and lazy, and the nights are filled with music.